Всем привет, с вами Убивайка и Тимоха. Поздоровайся. Всем привет. Сегодня у нас будет тоже стрим. Но уже будет точно третья. У меня специальное предложение появилось. Костяна Ева. А, это я же сегодня... В общем, давай все равно играть. Дэдпул против нас играет. Очень он а чему... Сегодня попал в видео. Да. Ему повезло. И с... Кто смотрел фильм Дэдпул cool", ставьте лайк. И Я, это... например, смотрел. Я тоже. И подписывайтесь на канал. Обязательно. Это, это, это обязательно. если ты хочешь, чтобы тебе выпало Лего, нужно поставить лайк и подписаться на канал. Это, это очень вариант. Потому что какие-то люди кажут, что нужно только... Только лайк поставить. Нет, это не действует. Нужно и, еще и подписаться. Я, например, mm. на это видео поставил лайк и у, у, на авто, ну, первое видео, что мы сняли вчера, я поставил лайк. И у, и, меня... и, и у него на втором аккаунте выпала спарки. Да. Это очень прикольно. Даже очень хорошо, я бы сказала. Потому что спарки это классно. У него есть такая имба, которую даже я не могу дефать. Это спереди Валькирия, потом спарки и за Димах. Это непобедимая атака. Ну, я вам говорю. Не, молния не, мол, не задефает, я говорю. И это наша победа. Почти. На треху. Да. 128 хп. Да, Тимоха, да. ты представляешь, у меня на главной башне 80 хп. А как и... у меня было... У него было 8 хп на башне, и он... Вы можете посмотреть. Сейчас я вам покажу этот повтор. Вот, смотрите. Давайте ускорим его просто. смотрите, это очень эпично. Гигант идет с стороны противника. Это... Эм... да, я это... Здесь ему выносит башню. Просто я это не дефал. Я... Я, а он решил, я, я думал, что... Мужики ему 8 хп. Он просто идет, идет, идет на, на ту вышку, потому что сейчас меня могут продамажить по этой стороне, потому что здесь 8 хп. Я, сказала, я, не хотела никого пускать на эту сторону, чтобы никто mm -hmm. сюда не шел. Смотрите, как он гигант дефает на И вот такой атакой он, по-моему, здесь и победит, да? Да, на он здесь я взял. Да, и он не в ТВ, представляете, не в ТВ. Тимоха капец. Как-то, Тимоха, не попалась такой в ТВ. Какой-то. А смотрите, в пацана. Первая арена. Но ну, смотрите, у него куча. У него сезон первый. Конец через 11 дней. Вот такая у него колода. И это ты против него играл? Не, это не я, это СТВ. Это СТВ. Да, но я не первый. Я играю вот такой декой пока что. Но ничего. Уже это а ты миньоны уже выбил? Что? Миньоны. Не, еще нет. Я только сегодня перешел на арену. А, ну смотри, первый стрим, да? Да. Это был первый стрим, это уже третий. Башню забрали, это плохо. Потому что сегодня и. Это потому что Нашу атаку забрали. Ого, третий мушкетер. А представляешь, я играл против такого пацана, в которого рыцарь шестого. В общем, все шестого. Все э, рерки третьего. Обычные шестого. Ну, это же прокачка хорошая у пацана. На второй арене. На второй арене? На второй арене. Ну, может, он не поднимался вообще никуда, просто сидел на, на открывал сундуки на... Ну... Ты что, вообще? Ну, это... только бесплатно, я не знаю. Наверное... А может, он один бой выиграл, два проиграл. Один бой выиграл, два проиграл. Ну, может, и так, сливал. Ну, сливал. Ну, это тоже может быть, ну, не знаю. У него есть арда Блин, у меня так лага, это капец. а сейчас пойдем гигантом. Ой, меня раздражает сейчас. Сейчас. Он в ночном башне. Так, я не буду им э, дать снести вторую вышку. Пойдем вот сюда, вот так вот, гигант. Бомбер. О, у него там мини-пека. Жаль, что ты мини-пеку не дафаешь, конечно. У меня... А, там башня. И Она три, три тычки максимум пронесет. Так мини-пека, ну, смотри, какой урон. Ну, то что, мне там не все равно какой урон. Все равно, смотри, какой у меня был урон. Смотри очень... на этот урон. Посмотри я на его, а посмотри на мой. Так, ставишь мушкетерку. мушкетерку. Да, стрелы. Сюда. Да, вот так вот стрелы, чтобы по всему пришлось. Ой-ой-ой, скелет кидаем вот так. Это скелета. Это И очень. Да, это очень опасный скелет. Знаете, что он может там сделать? Бомбочку такую пустить. Который нам столько дамага пронесет. О, сейчас, смотрите, бомба попадет по его зданию. По главному зданиям не попадет, но вижу, что разводила. Ой, у меня нету, чем дефаться. Это капец полный. Нет. Это, по-моему, мой про проигрыш. да. у меня не было, чем дефаться. Это а вот так, ведьма вкусный шпикер. У меня ведьма. И это, это очень хорошее. Тимоха ней пользуется. Пользовался. Ну, пользовался он купил. Может, купи, купи гиганта? Зачем он мне? А, ну, только на одну карту можно. Ну да, я только, может, по, могу. По карту я... А ты от... а, я сейчас? Тебе в комментариях писали открывать сундук огромный. А, а, писали, но я решил не открывать а собирать, чтобы открыть вот здесь, когда за этого предложения будет легендарный сундук. Ну, собрать 500, вот здесь вот было 500 гемов. И открыть легендарный при всех видео. На видео, да. Это будет четко то И магически буду берегти для этого. Этого момента. Очень долго, правда. Если он у меня выпадет, конечно. То магически. Так, смотрите, сейчас мы примем мушку так, Да, ищите. вот это вот Эмба, да, я тоже люблю такие. Я не люблю таких, пацанов, которые пользуются такой, да. А, а я люблю, а потому что, есть я есть ведьма? Нет, у меня она в магазине. Жаль. Но я не люблю ее. Она мне не нравится. А, а сейчас, чтобы ты ее любил, чтобы ты с ней... этим Женился? Нет, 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 что вообще? Ведьма это плохая карта. О, разогнался, принц О, В шесть. последние секунды он разогнался и Это минус вышка. Это все, минус? минус минус. Давай, давай, давай Принц красавчик Жаль, что его больше нет Он умер Плохо Принц и ведьма Карты, которые Давайте... могут пожениться Представляете? Да Потому что принц Это принц, а ведьма ну... это ведьма Ой-ой-ой, да, стрела моя. Немножечко промазываюсь. Да, не, она попадает по башне, правда. По урону пока что я веду. Да. А по зданию... А сейчас я буду проигрывать это сто процентов. Потому что сейчас я полностью проиграю. У меня нету чем это дефать. Такие атаки просто. Ну, давайте на этом проигрыше я закончу, потому что я вообще сейчас лезь на первую арену. Ну все, давайте. С вами был убивайка. Тимоха, ты куда делся? Ну и Тимоха. С вами. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.